Ну, я думаю, во-первых, это интересно. Я думаю, это первая причина, почему стоит писать об экономике. Но ну, мне лично интересно по ней и писать, вот, и читать, и разбираться, что происходит. Вот. Но если говорить более, бы так, глобально и серьезно, то такая экономическая дискуссия не нужна в странах с тоталитарным режимом, там, где решает один человек или там группа людей. Вот и не важно, что об этих решениях думают широкие массы населения, как эти решения на них влияют. Мы пытаемся построить демократию, что очень хорошо, и поэтому для того, чтобы эта демократия была качественной, чтобы люди действительно могли влиять на менеджеров, которых они нанимают, то есть на правительство, вот, люди должны понимать, что происходит в экономике, как решения этого правительства на них повлияют, какие решения будут хорошими, какие будут для них плохими, и поэтому, конечно... Вот такая вот ну, экономическая дискуссия на темы экономические, она для нашей страны очень важна. Ну да, конечно, для бизнеса тоже важно да, понимать, что происходит в экономике. То есть таким образом руководители предприятий, менеджеры, они могут лучше принимать решения, более правильно принимать решения, когда они будут понимать, какой сектор будет, да, например, быстрее расти или там, что будет с потребительским спросом, на что нужно обращать внимание в ближайшее время, как, ну, например, куда движется мир в той области бизнеса, где работает эта компания. Вот, конечно, все это сильно поможет бизнесу быть конкурентоспособным не только в Украине, но и за рубежом. Так что это еще одна важная роль для экономической журналистики. Еще один момент, что, ну, и важная причина, почему экономическая журналистика... Мега важна в Украине, потому что в целом уровень финансовой грамотности, экономической грамотности в стране низкий. Но ну, уже так сложилось. Не было у нас как бы, хороших университетов, которые бы учили журналисты и вообще студентов экономической теории и практики качественно. Вот. Поэтому у нас в стране журналист в некотором роде учитель. Он может перевести на простой понятный язык людям какие-то сложные экономические концепции, связи и так далее. Вот. И таким образом он несет такую еще образовательную функцию. Вот. И мне кажется, что многим журналистам ну, они может быть не до конца это понимают, но те кто понимает, ну, должно быть вдвойне приятно, что они могут в общем-то, поспособствовать такой важной, важной функции. Но на самом деле этой экономической журналистики практически нету, вот, но из, из, из той, которая есть, в общем-то, я думаю, что большая проблема — это низкое качество, вот, зависимость от издательства, то есть заангажированность издательства, в котором работает журналист. Ну и погоня за такими очень яркими какими-то заголовками, короткими броскими новостями, вот без, ну, как бы без объяснения, что это значит. Конечно, информационное пространство сейчас сложное, такое массовое, да, все ускоряется, все спешит, но тем не менее это, это погон, э, погоня за заголовками яркими. Она, в общем-то, ну, ну, она, конечно, повышает э, кликальность или там, узнаваемость этого СМИ. Вот, но вот самая главная функция, донести какую-то информацию до читателя, она не, не несет. Мне кажется, это три главных момента. Да? Заангажированность, низкое качество вот, и погоня за яркими эмоциональными заголовками. Ой, ну смотрите, я читаю финансовые, в основном мировые, да, такие источники, а вот, ну и такие лидеры этого рынка, в общем, на них и стоит равняться. В моем случае это Bloomberg, Reuters и Financial Times. Вот, качество их статей, особенно Financial Times, потому что это все-таки газета, у них есть больше времени посвятить даже каким-то исследованиям, не, не просто новостям, вот, но оно в разы выше, чем а, любое украинское СМИ, и вот на них нужно смотреть и, и равняться. Вы знаете, стандарты настолько высокие, что, ну, плохих журналистов там не держат. Что касается, например... Украины тут, конечно, ну, с экспертом тяжело определить, где эксперты действительно разбираются, вот, а где просто там, ну, есть и проплаченные эксперты, это правда, вот. Я бы больше, как бы, доверяла тем мнениям, где есть какие-то цифры, да. То есть, если вы читаете эксперта, то есть, ну, там, вот если он действительно подтверждает это какими-то там расчетами, то тогда, в общем-то, есть доверие. Если это просто мнение и слова, ну, сложно. У нас есть несколько хороших так называемых think tanks, да, вот, которые я лично уважаю. Это Институт экономических исследований, там хорошие эксперты, Центр экономической стратегии, хорошие эксперты, Кейс Украина, тоже специалисты в своей узкой сфере. Это что касается чистой экономики. Ну, есть еще несколько организаций. А вот. Но в целом, ну, всегда лучше полагаться, конечно, на свое понимание ситуации и читать разные точки зрения экспертов, которые за, экспертов, которые против какого-то вопроса, и как бы тогда уже соглашаться с каким-то аргументом, не соглашаться и вырабатывать свою позицию. Ну, я, как экономист, я читаю очень много, что иногда я больше читаю, чем пишу, хотя хотелось бы наоборот. Вот. И украинские СМИ именно экономические. Я читаю Интерфакс, деловую подписку, которая, ну, она платная, она специфическая, но там та информация, на которой мне нужна, с большим количеством цифр, с, так сказать, с историей конкретных вопросов, то есть не просто последняя новость, но и как бы что произошло до, до этого в данной сфере. Я читаю «Экономическую правду», «Европейскую правду», «Новое время», эм, «Лигу». Ну, у каждого есть свои плюсы и минусы в какой-то там определенной сфере. Вот. Поэтому вот, ну, вот эти пять основных, наверное, источников, без которых, мне кажется, ну, в экономике мне было бы сложно следить за всем. Но тут просто, понимаете, есть... Темы важные, действительно, которые нужно поднимать. А есть темы, которые в любом случае будут подниматься. В любом случае, мы будем говорить про курс. Я не знаю, сколько еще лет, но мы будем про него говорить долго и будем меньше говорить про инфляцию. Мы всегда будем говорить про то, кто сколько натырил из бюджета или напилил еще где-нибудь. Эти новости, они неубиваемые, да. Ну, они волнами идут и, в общем-то. Ну, они будут всегда возникать, выборы, выборы Вот, политики будут пиариться обязательно на, на курсе, на Донбассе, э, на, на бюджете, на пенсиях, э, на социальных э, доход ну, э, социальных расходах бюджета и доходах э, граждан. Э, вот, но это же как бы, такое шелуха, да. Важная тема для развития экономики – это как будет справляться правительство с проблемы 2019 года, которая чуть уменьшилась, но не ушла. Это проблема выплаты большой суммы внешнего долга. Вот. Пока, ну, пока делаются правильные шаги, но полностью, опять же, проблема не решена. Для Украины очень важно оставаться в программе МВФ. Как, как будет двигаться сотрудничество с МВФ, это тоже важная тема для дальнейшего экономического развития. Как мы вообще, да, ну вот структурные реформы, их темпы, что будет сделано из того, что еще не доделано, много не доделано в ближайшие годы, до, ближайший год, оставшийся до выборов, это тоже очень важная тема для того, чтобы как бы ну для экономики в будущем. Вот, поэтому подниматься будет куча всего такого, к которому мы привыкли, вот, но действительно важные будут темы другие. Это каждый решает самостоятельно. Кому-то одно важно, кому-то другое важно. Да, то есть, опять же, на слуху всегда будут темы, ну, или пользоваться спросом, будет всегда тема про валютный курс. Ну, всегда. Но ну, люди все равно будут за это следить. Но это же не значит, что обо всем остальном нужно не писать. Я думаю, что как бы журналисты для себя лучше определят, они лучше чувствуют аудиторию украинскую и поймут, что что конкретно писать. Но я могу только помочь в том, что скажу, что действительно важно с точки зрения того, чтобы наша экономика не не попадала в кризис каждые 5-3 года. То, что ограничивает экономическое развитие Украины, не позволяет нам быстро проводить реформы, вот. Но один из главных таких ограничителей это уровень госаппарата и вообще сама вот служба да, государственная, наши все там и правительства, и министерства, и местные органы власти. В общем-то, в наследство от Советского Союза нам достался очень такой громоздкий, неэффективный этот аппарат, который за все это время никто не реформировал вообще. И Часто Украина, там Украине в пример ставят Польшу, которая в 90-х годах сделала экономический прорыв и в реформах в том числе, вот, но э, нужно понимать, что уровень госуправления в Польше в то время был гораздо выше, чем у Украины даже сейчас. То есть за все это время, за 20 плюс лет независимости ничего особо не изменилось в качестве принятия решений экономических, в качестве вот, управления страной. Это, ну, большой, большой, для нас ограничитель. Вот второе, что э, ну, неэффективная структура экономики нам досталась тоже от Советского Союза. Большой был упор на промышленность, на связи между республиками, такие вот именно промышленные связи. Вот часть разорвалась, часть сохранилась, и вот эти сохраненные связи, они, в общем-то, были достаточно. Ну, неэффективные, да, то есть, например, наши многие машиностроительные предприятия не могли работать только на Россию, например, или на, на другие страны СНГ, вот, то есть не такое вот производство Приватизация, которая была проведена в 90-х годах массово, она в общем-то привела к тому, что многие такие предприятия привлекательные получили ну, какие-то бизнес-группы, да, и эти люди потом стали влиять на, на госинституты, на правительство. Не было антимонопольного комитета, да, то есть некому было за этим. Следить, и в общем-то все это привело к тому, к, так, к такой ситуации, которая называется state capture. Это означает, что государственные службы вот они фактически ними управляют не чиновники а крупный бизнес да они там ставят своих людей и соответственно эти люди принимают решения выгодные для этого бизнеса и сейчас вот эта группа людей конечно же хочет сохранить статус-кво и ничего не хочет менять чтобы так дальше и было хотя те решения которые принимаются под их сказать, влиянием они конечно для экономики для для простых людей очень невыгодны да? Еще важный момент это украинская политическая система, даже такая в, в, система выборов, да, когда у нас не работают так называемые социальные лифты. То есть когда человеку, вот даже если у него есть способности к политике, ему очень тяжело попасть в политику да, без больш, без крупных денег. Вот, то есть нету такой. После Майдана такая маленькая вот лазеечка открылась, и вот некоторые молодые, активные ну, активисты, они туда попали, в парламент попали, в правительство попали, в местные органы власти в некоторых областях. Вот, и они ну, стали такими агентами изменений. Вот. Но в целом система осталась законсервирована. То есть получается так, чтобы там выйти на уровень принятия решения, да, на уровне государства, вот, нужно где-то получить огромное, заработать кучу денег. Вот. Заработать кучу денег можно, конечно же, или там, быть мега талантливым и что-то такое. Там, ну, может быть у кого-то есть там, бизнес такой очень успешный, но в большинстве случаев это где-то украсть, вот, или кто-то будет твоим спонсором. Если у тебя есть спонсор, то, соответственно, ты будешь ему потом должен и будешь принимать решения, которые выгодны твоему спонсору. Вот. И это тоже для, в целом, мне кажется, ну и для экономики, и для страны, это такой важный, как bottleneck, да, узкое горлышко. Но смотрите, это же все, ну, как теория мозаики, да. Есть этот компонент, этот компонент, этот компонент, и в целом раз, и страна там процветает, да. Вот, там улучшили качество госуправления, там провели реформу госслужбы, начали учить журналистов, начали все это хорошо да, объяснять населению. вот люди стали лучше понимать разбираться в экономике, влиять на, там, на своих депутатов. Вот, вот пожалуйста вот, в конечном итоге прекрасный такой набор вот. Но и это везде так действует. На самом деле вот, что касается Украины сейчас, но я часто общаюсь с иностранными инвесторами и не устаю это повторять. Сейчас они на Украину смотрят как на одну из лучших стран, на одну из самых перспективных стран. Вот. Конечно, ну, если ее сравнивать просто по уровню жизни, там, даже ну, с Польшей или даже с Румынией, она еще очень далека. Но что касается как бы, изменений, которые в стране, ну, динамики, вот, то очень сложно сейчас найти страну, которая там, так активно реформируется, как Украина. Мы этим недовольны, нам мало, там медленно, вот плохо и так далее. Вот, но на фоне всего остального, и на фоне того, что в мире ну вот растет тоже популизм и отход от демократических ценностей в сторону таких вот ну, тоталитаризма или авторитаризма, вот Украина выглядит очень хорошо, и нам очень важно как бы не останавливаться и тем более не разворачиваться в обратную сторону.